вот монеточка ну что шукаем дальше там вниз такое вот ямочки тут замылился кусок яки откинул еще трюки откинул дала такую вот монеточку сейчас будем дивиться что вон за монеточка трешечка похоже копеечки сорок год такая вот монеточка Шо, шукаем дальше а мы не такой вот ямочки да вот такую вот монеточку. Сейчас потом дивиться, что он за монеточка. Три копеечки, 41 год. Такая вот находочка. Ну что, шукаем дальше. Вниз такой вот ямочки, <къех> да вот такую вот находочку. Сейчас будем дивиться, что у нас за находочку. Такие вот сначала. Да что такие. Такие вот значок. То ли артиллерист, то ли еще кто-то. вот значок нагрудной щей закруточки такая вот находочка ну что шукаем дальше а вниз такой вот ямочки дало такую вот находочку сейчас трендуется что у нас за находочка Ходы зогнутый Георгиевский хрест. Да. Верь, Вера. Да, Георгиевский хрест зогнутый. Такая вот находочка. Надписи всякие. Чиство. Вера. Такая вот находочка. Ну что, шукаем дальше. Хорошо, что вот не поламаны, а только загнуты. Все стебельки на месте. Ну что, шукаем дальше. А мы не с такой вот ямочки, не маленько. Дало такую вот находочку. Сейчас потом делается, что она за монеточку. Воду копеечка Александра Первого. Катанюсенька. А Сейчас я протру и протру получше покажу, что за монетка. Вот монеточка выдала, сохран просто обалденный. Одна копеечка, 1821 год. Еще и на такие заготовки, да не понятні, я такого еще не нахожу, чудо. Такая вот монеточка. Ну все, шукаємо дальше. Мамочки, да вот такую вот находочку, сейчас потом дивитися, що это за находочку. Походу пугуочка. А рисунок на пугу я такого еще и не бачу. Непонятне що токе Ща я труй получше покажу що воно за пуговіць такий цікавий ще цікавої пугочки не знаходив. Триугольник В триугольнику Молот ще що то чи два молота Шесть боку що то і там і там іде буква В яка-то. такої пуговички я ще не знаходив. Такая вот находочка, тикаленько. Ну тут железо в середине было, оно все струхло. Это еще не царские Может быть что даже и царские, какие-то пуговец, Такие вот чудесные пуговиц, эмблемой, Ну что, шукаем дальше. А мы нес такой вот ямочки, да вот такую вот монеточку. Сейчас будем дивиться, что вон это монеточка. Та на вотся ты уже чешу. Походу немецка. Ката монетка. Да. Той че той час рейх. Рей какие 1934 год. Сейчас я про тройку лучше покажу, что за монетка. Такая вот, походу, друзья, никелевая монетка. Походу, никеля была для алюминия сильно тяжелая. Еще чего шо никель. Во. Во все морщины пошли на нем. Такие морщины только на никеле бывают. И все такие вот монитос немецкие никелевые хорошо ну, шукаем дальше вниз такой вот ямочки на маленькой маленько все выкинул еще трохи выкинув дала такую вот монеточку копеечка. Такая вот монеточка. Сейчас я на и протру и получше покажу, что за монетка. Такую вот монеточку выдала. Одна копеечка 1908 года. Такая вот находочка. вот монеточка. Сохранщик обалденный. что, ну, шукаем дальше. Нет такой вот ямочки. Даже хрущ оно в ямочке лежит. Выкинул замельку. Так, где оно было? Вот ага. такой вот монеточку сейчас кто дивиться, что она за монеточку. Ой, позеленела вся, бедолашна. Три копеечки. 46-й год. Такая вот находочка. Ну что, шукаем дальше. Ну что, подобьем итог копа четыре царских монеты, золотишка, серебришка, георгиевский хрест, медный, советы. Ну а теперь по порядку все, что попадалось. Такая вот штучка с подсвечника. все вот так было. И сюда свечку вставляла. Сюда. Такая вот штучка. Так. Ставилась сюда свечку гаус Так. Такие вот значок. Алюминиевый. Так. Такая вот пухочка. Такая вот штучка. Так. Поломанный хрестик Такая находочка была Тоже Так С колокольчика Бубенчик За игрушки Ключик из какой-то Или из музыкальной шкатулки Такая вот застежка была По всей видимости, железо было от Такая вот штучка. Так. Такая вот сережечка. В середине Походу. Стекляшка без осы. Так. Такий значок. Чемпион СССР. А, вот так делается. 1971 год, наверное. Чемпион СССР. Динамо Киев. Да. Так. Наша ходячка 25 копеечна. Да. Так. Два поздних совета, 20 копейки, 2 копейки. два поздних совета. 20 копейки, 1 копеечка. Так. Три копеечки поздний совет. Все что такие. Пятак поздний совет. Так. Так. Три копеечки 46-го года. 3 копеечки 41 -го года. Так, пятак. С одной стороны такий, с другой стороны весь в зелени, Так. Три копеечки 49-го года. Такая вот монеточка. 3 копеечки 41 -го года.

две копеечки 36 -го года. Так, пять копеечек 30 -го года. 3 копеечки 49 -го года. Так, такая вот царская, походу, пугочка. Такой еще не находил. Вот пуговец Железо было все струхло Так Немецкая монета С никеля Рейхмарк Рейхсмарк Одна рейхсмарка 1934 -го года Такая вот находочка Была тоже Так Копеечка. Александра I 1821 год. Такая вот находочка. Так. 5 копеечек Екатерины Другой. 1764 год. Такая вот находочка. Емучка. Так три копеечки Николая II 1914 года. Че 11 11 года. Такая вот находочка. Так. Копеечка 1908 года. Такая вот монеточка. Так. Георгиевский хрест целый отчество а там в середине Александра Третьего ну, А3 Александра Третьего такий вот Георгиевский хрестик погнутый, але целый такий вот Медный георгиевский хрест, челатунный. Такая вот находочка тоже была. Так. Серебряная застежечка с пробой 80. -й. Значит, 800. Такая вот находочка. Ну и самая лучшая находочка. Золотое колечко с камушком. Такие вот камешек Це золото, це походу платина, беленьки платина и камушек такие вот колечко золотые пробы стоят. Ну наводится ты уже чешу. Да пробы стоят.

Бомбезно, золотишечка, золото платина і камушок три в одному. Ну що, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і побачимось на наступному кропі.